Итак, мы сейчас там скриншоты я вам приветствую. Итак, всем привет! Вы на канале Астине Веселый. И сегодня мы это видео, это обговорение про шутку Дуплова, яку чиду на ночь миссию в симулятор автомобиля Номер два. Так, додадуть. Але, перед цим я бы хотел вас попросить подписаться на мой канал YouTube, конечно же, поставить лайк на это видео. А та также під... <послание> подписаться на мой телеграм-канал. Посылание залишу в описании Под этим документом его выпущу. А також написати коментар, з зробити репост, а також написати кодове слово. Кодове слово буде в кінці цього відео. А також поставити лайк. Поставте лайк на моє нове відео. А я не заморачуваюсь. А також, а також я би хотів вам побажати смачного, та приємного певіля. то Хто есть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій ютуб канал? А хто же поїв то бичусь смачненький. и приемно, и бежить бегом. Давайте семи видеоролики, какие для вас зараз записываю. Но, ну, а я починаю. Итак, мы... Это этот Нам найти као. Всем привет! Обновление игры симулятор автомобиля 2 уже совсем скоро, и я решил вам показать новую миссию, которая появится в ближайшее время в игре. Это миссия скорой помощи. Многие просили, и мы уже ее введем вот буквально в ближайшее время. Привет! Обновление игры "Симулятор автомобиля 2" уже да совсем да скоро, вы. и я решил вам показать новую миссию, которая появится в ближайшее время в игре. Эта миссия, Не ты поставь, многие лайк. просили, и мы уже ее введем вот буквально в ближайшее время. Появляется новое окошко с выводом миссии. Теперь более понятно, вот. куда нужно нажимать, и также новый персонаж девушка-доктор. А, вот, она нам говорит, довезите пострадавшего в целости и сохранности. Всем привет! Обновление да, игры да, симулятор автомобиля 2 уже совсем скоро, и я решил вам показать новую миссию, которая появится а, в ближайшее время в игре. Это миссия скорой помощи. Многие просили, и мы уже ее введем вот буквально в ближайшее время. Появляется новое окошко с выводом миссии. Теперь более понятно, куда нужно нажимать. И также новый персонаж, девушка-доктор. Вот она нам говорит, довезите пострадавшего в целости и сохранности. И за это вот, мы получим 3000 буду... игровой валюты. Нажимаем Зараз начать. И мы за помещаемся уже за руль... а, скорой помощи. А, вот, здесь можно включить сирену. Но, если вы где-то сидите на уроке играете, рекомендую так не да делать. Меня. Или не рекомендую так делать. А, как вам удобнее. Но, опять же, в обновлении сирену мы немного звук убавим, потому что действительно сильно громко получилось. А, вот, Он немного дышь. мы исправим, она будет Он гораздо дышь. тише. Если вы случайно где-то включите сирену, то она будет не так громко играть. Ну что ж, мы едем к пострадавшему. У нас здесь есть время, Винтер, за которое нужно успеть командую, доехать до пострадавшего. Иначе а, миссия запускает. За, за вот, давайте Командуем. ищем нашего пострадавшего. Где же он, где? А, сейчас повернем здесь. Мы Это направо. новая миссия. А, еще 40 секунд у нас есть. Можем в принципе сильно не торопиться. А, и еще раз направо. Так, где пострадавший-то? Вот, отлично, все, я вижу здесь какое-то ДТП было. И, видимо, вследствие этого ДТП вот девушка пострадала. Давайте ее забираем. И у нас появляется полоса здоровья пострадавшего, которая постепенно сама по себе уменьшается. Может, и, как э -э. видите, если я куда-либо врезаюсь, то полоска здоровья у пострадавшего еще быстрее начинает уменьшаться. Поэтому нужно максимально аккуратно довести пострадавшего и чтобы его полоска здоровья не сместилась к нулю. Иначе мы миссию проиграем. Вот, давайте. Поэтому отталкиваемся от здоровья пострадавшего. Обычно я так не врезаюсь в другие машины, но чтобы показать вам, как работает миссия. И, собственно, полоска здоровья закончилась. Миссию мы проиграли. Давайте теперь попробуем уже все-таки пройти миссию. Нажимаем начать заново и появляемся опять у госпиталя и едем а, за пострадавшим. Все, ну теперь мы будем максимально аккуратны. А, до того момента, пока мы едем за пострадавшим, если мы во что-либо врезаемся, то ничего страшного не происходит. Кроме того, что мы теряем время на то, что мы врезаемся во всякие столбы oh, и прочее. Okay. Поэтому стараемся аккуратнее доехать, чтобы... Пройти миссию. Дорогу я уже немного вот. запомнил для, до пострадавшего. И теперь мы доедем совсем быстро. Так, осталось у нас буквально 100 метров. Вот, все, я уже вижу место ДТП. Так, вот так вот. Не нужно подъезжать, конечно, к пострадавшему. Желательно аккуратнее доезжать до него. И ждем, пока вот мужчина, уже здесь у нас другой пострадавший. Вот, девушку мы не успели довести. У нас здесь другой пострадавший. Попробуем довести вот этого мужчину. Так, аккуратненько, конечно, не получилось развернуться, но ничего страшного. Полоса здоровья еще у нас довольно-таки большая. Ехать до госпиталя не так далеко. И я думаю, мы прекрасно успеем доехать. Так, ну здесь я столб, опять же, сбиваю специально, чтобы показать механику работы новой миссии. Но, опять же, я был уверен, что успею доехать, но что-то вот я еду, и полоса здоровья все меньше и меньше, поэтому слишком много, ребята, старайтесь не врезаться. Пострадавшего нужно довести все-таки в целости и сохранности до госпиталя. И вот мы выполнили нашу миссию. Как видим, 3000 игровой валюты мы заработали, миссию прошли успешно собственно плюс эту миссию можно выполнять а, сколько угодно раз а, как миссию и такси а, здесь нет ограничения по времени также мы можем сразу начать миссию а, то есть выполнили одну следом другую и вот так вот хоть целый день спасать пострадавших и также, ребята, обратите внимание, опять же, повторюсь, новое у нас обозначение миссий. Раньше у нас вверху появлялась надпись с названием миссии и что делать, куда нажимать было непонятно. Теперь же у нас красиво появляется новое окошечко, выезжает справа-налево с названием миссии и кнопочкой начать. Стало все гораздо удобнее Я и сама игра буду... стала выглядеть... У интереснее. нас нет, ну, а на этом у меня все. Вот такая получилась новая миссия. А уже в скором времени вы сами сможете опробовать данное задание, повыполнять и спасать пострадавших. А вот, также еще много всего нового, и я вам покажу это уже в ближайшее время. Ну, а на сегодня все. Всем огромной пока, удачи, пока. отличных оценок, хорошей работы, хороших доходов, и всем пока-пока. Давайте, пацаны, давайте теперь я вам покажу, как это будет действовать на реально. Давай-то, давай-то просто пустымость. я просто меня по по поеду? -по -по до... Я бы хоть, тип, ну, ребят. Да-да, это все вони. Это все эти которые попали мои на, на это видео. Если ви вы захочете даже так попасть э, до моего багажника, как товар, ну, вам просто подвину подписаться, вам просто подвину, вы знаете, что делать. Ну, а я поехал вам показывать, да еще и все. Съедаем вам нашу уже легенду. В легенду съедаем. Заводим. Заводим. Это заправляемость. А зараз я вам покажу, как она справде должна выглядеть миссия с выводом. Все в этом будет ролики. А ну я, я... Давай я камеру передвину. Ага. Запущи иди. Вот ця миссия, а такси нам она будет выведена только с правой стороны, ну с выводом, нет, с выводом мы нам будет, он сейчас с верху миссия, такси, але будет а, с, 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 с лес направо будет, переключаться а, миссии, все миссии. Ви думаєте, пам'ятаю, ви думаєте, пам'ятаєте з моїх попередніх відео, що ми виконували з вами місії мафії, і там було теж зверху і вам є, нам потрібно було з вами натиснути на цю на місці саму, щоб її прийняти. Але тепер буде буде справа наліво ви. Е, вантажу выскакивать виван, и эта миссия, э, э, за, новое задание, короче. В наступных видео я вам покажу детально. Я вам в этом видео показал, а когда выйду обнова, э, я вам покажу детально, когда мы будем приезжать до, до самой миссии скорой помощи, например, то, -то я вам, вам, покажу. А сейчас давайте подключимость до комнаты. Разработчик сейчас метод. Просто английский. Ладно, подключаемся к комнате. Тут. Так. Да и мы сейчас поедем их. Да. Да, эти игроки я их за знайду. А, они поехали. Тут за нами есть. Вот тига Гево, даже зараз одеоны. и вот. А, он поехал вон туда, я... Yeah. Зараз я вам... Его нас дуже немо. Саямба. Вот я за ним иду. Я денег никуда не отпущу, ты мне должен попасть в ролик. попадает в ролик еды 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 я его наздогнал я его наздогнал все вы попали в ролик хотя бы а ну хотя бы один и попал в ролик ну еще буду здесь запнятыйся и буду мы завершивать этот ролик Давай ты да избили. Так я паркуюсь. Давай ты был и через все. Вот так вот. Встану, а ну я же тут без рекламы. Давай до Вы классы. А, там... Так, колы. А... Ладно, давайте, пацаны. Вмыкаем аварийку. Выходим с моей машины и можем... А, еще буду музыка. Точно точно, я зараз призупиню цю... Вот так вот, пацаны, мы завершим цей выпуск. На фоне. Так, але зараз я призупиню трансляцию и, и включу для вас песню уже и, и, и запишу ее снова. Зараз буду чекать. Все, мы готовы послушать песню? Я ее врубаю. Я ее вмыкаю. Черплення відпущу, обертів додам, зчерплення відпущу, обертів додам. Google навігатор, шлях покаже, покаже нам. Ми сьогодні їдемо на крилах вітрів. Висвічуючи дорогу світлом ліхтарів, О, зараз зараз так, тепер запускаємо. Ой. Зараз, зараз, пацаны и девчата. E. Ösünün e tak. E sonu tak? <laughs> З черплення відпущу обертів до Google Гукоморі, шлях, шлях покаже нам. Ми сьогодні йдемо, йдемо на крилах вітрів, Висвічуючи дорогу світлом ліхтарів. Черпление лет пущу, Шлях, покажи нам, шлях покажи нам. Ми сьогодні Мы сегодня едем едем на, крилах на крилах хвитлів, дорогу, Светлом лихтариум. Сонце тепле, хмари розганяє, ніби нам на щастя, що дощу немає, тримайся ти міцніше за плечі мої, мої. ми в цей тихий ранок, ранок на залізному коні. Щеплення відпущу обертів додам. Гугл-навігатор, шлях покаже нам, мандруємо по дорозі, Ой. далеку далечі хай нас доганяє нас наша власна тінь. Щеплення відпущу, відпущу, обертів додам, Google Навігатор шлях покаже нам. Відпущу обертів, додам Google навігатор, шлях покаже нам. І у нас вийшла сьогодні. Ну що, ми будемо завершувати Код, ну, кодове слово буде. Кодове слово буде. Швидка, швидка допомога. Всі, хто напише це кодове слово, обов'язково. У нас тут новому відео. Попадемо наступнові. Попадав в мае, на наступление видео, а с вами был Арсений Веселый. И це был симулятор автомобиля 2 и катание по городу. Был и ну, обговоренем. Ну, а всем бажаю Гарного вечера и на Дубранич. тихої тихо нам ночі і ночь. И вам також. sei é? outro